Så disse rosene, de vandrer litt, de altså? Ja da. Og lages i masse forskjellige deler. En sånn kopp som det der tar jeg 175 kroner for, og så tar jeg 250 for et sånt sett med tre deler. Ja, dette mener jeg er ting som står en del fremme. Så nå vet du hva dette her er verdt hvis du har slike kopper. Folk vil gjerne vite hva det er. Ja, det står en raring her. Der står det en raring, som jeg ikke visste noe særlig om, annet enn at jeg tenkte kanskje det var engelsk. Ja, her er det altså noe som du kan ta opp her. Ja, og så ringte jeg... Jeg skulle tro det var askebeger, men det er det ikke. Ja. En firebussholder, sa hun Gerd Wiklund Hansen. Og så begynte hun da å forklare hva en firebussholder var for noe. Det er ofte lokkene vekker på de her, så hvis vi setter den. Det var da før når de skulle tenne pipene, så oster jeg masse ut av de her talglysene og sånt. Og så da rullet de papir, og hvis nok i bløyta papiret først rullet det og stakk det oppi her, så tok de den bort på lyset for å tenne pipene med, så de slapp å få... Og så fattigt nyt. Lad nu være med at gå i angst over det, ser sådan her ud. Det er blot et nyt tændrør. Det tænder bedre. Det er lige til at skrue i. Lad være med at overspænde det. Sådan. Og se, nu vil jeg gerne sætte nye tændkabler på. Did you? I wish we'd kill them all! Let me just check and see if she's here. It's the woman from the hospital admissions office. She said there's a problem with the form. Oh God, oh God, oh God, oh God. What do we do? Find out what they want. Find out what they want. Okay, oh, no, you do it. Hello, this is Monica. Yeah? Calling all motor racing fans. Kiosk Pay-Per-View is testing our new Formula One signal on the weekends of September 13th and 27th. Lomu's words may well prove prophetic, with rugby currently off the list for the next Commonwealth Games. The organisers of Manchester 2002 are here tasting the delights of Kuala Lumpur. And they say their plans only allow for one team sport, netball. It may simply be too costly to include any others. If we go forward with the program, we've got to make absolutely sure that financially it's appropriate, and also that we can actually deliver. And that's very important for everybody. The athletes, ourselves, the CGF, the international federations. You just can't add things on and not look at the total consequences of what you're doing. And until you... Ja, tror du det kommer til å gå bra? Paskalov, na severe územia od vám menej. Predpoklad na zajtra, slabý vzostup. Prajem vám príjemný sviatočný večer. S Peugeotom ešte krajšie počasie.
It was the smaller objects that did spectacularly well. The first letter delivered in space was literally that. Strax visar klockan 20 och då blir det nyheter igen här på TV Norge. Trude Teige är på plats i studio med färska reportager från dagens begivenheter i Warren. Statsslalom, der havde hun nok en chance. Ja, okay. Eller pukkelpist. Jeg tror nok at det er halm de får tak i på bestilling utenifra. Af en 6,5 liters V8 turbo dieselmotor. A napokon číslo 61. Srdečne blahoželám všetkým výhercom, nuža pre vás, ktorí ste si obľúbili aj hru Športka. Tu máme ešte jeden oznam. V tomto stavkovom týždni očakávame v prvom ťahu, v prvom poradí výhru vo výške 6 400 000 korún a v druhom ťahu, v prvom poradí výhru vo výške 29 200 000 slovenských korún. Takže neváhajte, hrajte a tipujte. Atraktívne výhry na vás čakajú aj v iných hrách typosu. Lotéria Šťastná sedmička je klasická lotéria s jednoduchým zistením výhry. Výšku výhry určujú tri zhodné symboly v hodnote výhry. Na žrebe je možné okamžite vyhrať výhry 10, 20, 50, 200 a 1000 slovenských korún alebo prémie 77, 700... Radio 2.
songs on the Yeti. Heartbeat. Frem mod midnat. Kokpitoch, v rukách kokpity, chcela som povedať joysticky, no a samozrejme my tu už máme prvý level, takže poďme na to. Minanie, 17 лет, молодая девчонка, убежала к мужу, родители ее обратно выкрали, вылезли через окно, и вообще все замечательные горы кругом. И вообще это место ужасно люблю. При чем тут, которой вы так увлечены? Что такое, откуда у нас в стране вдруг обрала йога? Я в жизни у нас никакой йоги не было. Ну откуда на Кавказе может быть йога? К вам заходили йоги? Нет, не заходили, у нас тоже и занимаются йогой и физкультурой. А вас-то вот что так увлекло? Йога этот, гипноз? Ну, честно говоря, даже не могу объяснить, как это, почему так получилось вдруг. Ну, начали люди говорить, что у меня какие-то там способности. Хотя я не верила в это, а потом начала потихонечку так сама увлекаться, заниматься, ну, читать. Вы летаете? Иногда приходится, да. Да ладно. Летать, честно, не пробовала. А вот вы можете, а да, при таком большом скоплении народа, конечно, не загипнотизировать никого нельзя. Нет, ну это нельзя, конечно, сейчас так. Действовать нельзя сейчас. Почему? Противопоказано. До такой степени? Да. Вы вообще давно знакомы? Что этот не рассказывает, про какую рыбу он ловит? Это не рассказывает, все противопоказано. Мы сегодня познакомились. Какой кошмар, честно сказать. Что такое? Почему? Одна Валюшечка, совершенно открытый человек, взяла и женилась 4 июля, не скрывает этого. А эти тайна. О-го-го. Нельзя говорить про рыбу. Все противопоказано, гипноз. Леонид Аркадьевич. Я бы тоже скрыл от вас, что у вас 100 очков. Я же раскрыл, потому что ничего, здесь все секретно. Это все сюда. У вас 100 очков. Букву. Я же вам рассказала, как буква, я... Тихо, буква. Буква, что? Буква. Только тихо. К. Что? К. К. Нет такой буквы, только никому не говорите. Валюш. Я хотела бы передать вам не совсем обычную продукцию нашего массосырзавода. Дело в том, что 95 года он начал выпускать из отходов молочного производства этиловый спирт, который по своим качествам не уступает вот этиловому спирту из зерна и картофеля. Uh-huh. Правда, в этикетке пришлось готовить индивидуальным заказом, потому что в реализацию он как на реализацию он сразу в таком виде не поступает. То есть пить нельзя? Нет, он пригодный для питья и может использоваться не только в медицинской, но и в ликероводочной промышленности. И просто на основе этого спирта у нас и готовятся спиртные напитки. Вот некоторые я вам тоже привезла так попробовать. Ля-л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 я. Хорошая вещь. Вещь хорошая. На, держи. А это пусть здесь постоит. Это вам еще рано. Угу. Идите, отсель. Спирт хороший. О. Это я. Так. А вот это еще одну минуточку. Вот это сувенир, изготовленный нашим народным умельцем. Ух ты. Мастером малых деревянных скульптур Тарасюком вот Николаем класс. Васильевичем из деревни Стойлы. Вот это класс. А вот это с удовольствием в музей. Вот класс. Держи, дружок. Спасибо. Сектор «Капитал» на барабане. Хотите рискнуть? Нет. Очень хорошо. Ваше право согласиться или отказаться. Тем не менее, сектор «Призовой» можете назвать букву. Буква «Д». Буква «Д». Дмитрий, разумеется, такая буква здесь есть. Открывайте букву «Д». И еще раз я обязан спросить, у вас назовете слово сразу? Да, я называю слово «Семирамида». В
полулегендарная царица Ассирии Семирамида. Одно из семи чудес света, висячие сады Семирамиды. Абсолютно верно, мы аплодируем второму финалисту, капитал шоу «Поле чудес» всем игрокам второй тройки. Одну минуточку. Это спирт? Нет, ой, сейчас я вам объясню, что это такое. Ну, короче, эта вода удлиняет жизнь, омолаживает организм. Вот это? Да, вот эта вода. Омолаживает? Омолаживает, точно. Полностью? Полностью, весь организм омолаживает. Вот это важно. Да. И здоровым становится человек. Теперь, мальчишке надо омолодить организм. А это я... Иди, а то постареешь. Леонид Аркадьевич, да? Еще вот такая у меня к вам просьба. Недавно у вас был день рождения. Я от себя и от имени отца, от своих... Шоу «Поле чудес» и игра со зрителями. Вот этот милый сувенир получит тот, кто даст мне ответ вот на какой вопрос. На многих мостах средневековой Москвы революционная торговля. Одним из самых бойких мест на Москве слыл крытый Воскресенский мост. Каким оставляя за вами право выбора? Угу. Я предлагаю вам сыграть с нами в суперигру. Суперигра. Указатели суперпризов, которые будут разыграны в нашей сегодняшней суперигре. Пожалуйста. Итак, мы разыгрываем стиральную машину. Двухкамерный холодильник. Видеокамеру. Домашний кинотеатр, компьютер и автомобиль. Итак, суперигра и суперприз компьютер.
Венеции. Ale ne, takové krize měli už dřív. Jenomže se nedá se starým promluvit, dokud se to neurovná. Díky. Já s ním musím mluvit tento týden. Tak se musíš postarat, aby se měli zase rádi. S někým chodí. Já to vím. Chodí s někým přímo tady. Она выиграла суперигру. Вот перед вами победитель, человек, который только что блестяще выиграл суперигру. На этом мы прощаемся с вами, но клянусь богом, ровно на одну неделю. Через неделю в пятницу я обязательно скажу вам добрый вечер, здрасте. В эфире Капитал Шоу, Поле Чудес. Владимир Рыжков отказывается. Herec a milovník rýchlych aut Claude Brasseur na návrhu. Forma s углублениями. Влага концентрируется в центре пакета, где ее удерживает и пикап. Смотри. Нет потеков. Нет пятнышек. Новые пакеты Либросы невидимые, лучшие из возможного. Скажи нет пятнышкам. Ваши волосы выглядят такими здоровыми, что не верится, что бактерии подстерегают вашего ребенка на каждом шагу. Как ей это удается? Гамбургер. Правда? И напиток. Картошечка. Игрушка. Игрушка. Что нужно тебе? Фокус-фокус. С помощью этой волшебной палочки вам поможет тушь 2000 калорий от Макс Фактор. Как же это происходит? Весело и вкусно. Ощущение чистоты целый день. Попробуйте, и вы сами в этом убедитесь. Менять памперс – просто удовольствие. Однажды долетел смерть. Мама говорит, что ей можно мыться часто-часто. Оставаться не о чем. Тоже мне проблема. К счастью, я открыла для себя Эленор. Неиссякаемый источник земляничного вкуса. Благодаря еще более высокому содержанию карбамида... Так рождается изумительный вкус. Чай, беседа. И это мне по душе. Üks õli sisaldab pikaajalist kogemust, maksimaalset teadmist, täiuslikku kaitse ja kirge, mida võid kogeda kihutades Ferrariga. Shell Helix. Kõikjal, kus autod on kirg. Nippidirjäätis. Lahe ja jahe.
В путешествиях и приключениях как на воде, так и на суше. Постоянные гости студии, географы, историки и путешественники. Смотрите на канале ОРТ. Рекламное время телеканала ОРТ на территории Эстонии теперь доступно и для жителей нашей республики. Контактный телефон в Таллине 627-77-80.
Михаил Задорнов назначен на должность министра финансов. Александр Шохин отказывается работать в одном правительстве с Задорновым и подает в отставку. Пресс-секретарь президента Ельцина поправляет председателя правительства. По данным Кремля, президент знал о решении Кириенко прекратить платить по долгам, но не ожидал таких последствий. Премьер-министр Примаков предлагает милиции участие в антикризисной программе. Основные направления – борьба со взятками, вывозом валюты за рубеж и помощь в контроле за продажей спиртного. Здравствуйте. Сегодня на принципиальный пост министра финансов назначен Михаил Задорнов. Из правительственных кругов нам известно, что в ходе долгого обсуждения кандидатур на этот пост Задорнова характеризовали как хорошего казначея, но всерьез искали другого кандидата на руководство политически важным министерством. Наш корреспондент встречался с Михаилом Задорновым, прежде чем стало известно о его назначении. Михаил Задорнов говорил о кризисе и не стал однозначно осуждать отказ предыдущего правительства платить по долгам. Михаил Михайлович, ваша подпись под заявлением правительства и Центробанка от 17 числа не стояла конкретно как вы, министр финансов. Если это так, то чья подпись стояла под этим документом? Кто был уполномочен его подписать? Я не думаю, что здесь надо разбираться, чья подпись стояла. Не стояла. Решение принималось коллегиально, а подписывал его те, кто должны были подписывать. Писали правительство, писали Центрального банка. Легко ли вам сейчас отказываться от того решения, считаете ли, что это была ошибка, которую нужно срочно исправлять? Ну, прежде всего, я считаю, что ситуацию ухудшило значительно то, что уже вот 40 дней прошло с момента принятия этого решения, а на самом деле, как мы с вами видим, точка так и не поставлена. И все это время фактически ни участники рынка, ни сам рынок не имел никаких ориентиров, не имел никакого окончательного решения, и мы не смогли вновь возобновить торги на внутреннем рынке, что абсолютно необходимо. То есть вы не считаете, что это решение было в корне ошибочным? Ну, это отдельная тема, я ее, может быть, готов специально обсуждать, но это не тема короткого разговора. Александр Шохин, назначенный вице-премьером по финансовым вопросам, подает заявление об отставке. Он считает политической ошибкой назначение Михаила Задорнова министром финансов. Александр Шохин сейчас в студии Дома правительства и готов ответить на наши вопросы. Скажите, пожалуйста, вы приходили в правительство, где кроме Задорнова были и коммунисты, то есть на их фоне Задорнов казался практически вашим единомышленником, во всяком случае ближе, чем Маслюков к вам по взглядам. Да, действительно это так. Маслюков Юрий Дмитриевич уже был в правительстве, и было понятно, что правительство не будет правительством реформатора в том понимании этого слова, которое мы привыкли вкладывать в него. Но в то же время я, отказываясь от поста вице-премьера по социальным вопросам и даже первого вице-премьера по социальным вопросам, мне такое предложение было сделано, согласился лишь стать рядовым вице-премьером по финансовому блоку. Почему? Потому что я считал, что здесь есть возможность повлиять на экономическую и финансовую политику правительства, и имея в руках такие министерства, как Минфин, и доходные ведомства, такие как Госналогслужба, таможня, ряд других, я сумею что-то сделать для России, в частности, сумею исправить те ошибки, которые были сделаны в августе. И моя политическая позиция, я ее не стеснялся заявлять, и находясь в Государственной Думе, состояла в том, что все, кто причастен к выработке и подписанию заявления от 17 августа, должны подать добровольно заявление об отставке. Я призывал к отставке Сергея Кириенко, я призывал к отставке Сергея Дубинина, и я не мог ограничить этот список, не включив в него Михаила Задорнова, поскольку он, как министр финансов, несет прямую ответственность за внутренний государственный долг. И поэтому я считал политически неверным сохранение Михаила Задорнова на этой позиции. Я считаю его человеком и порядочным, и профессиональным, но явно в августе он, что называется, прокололся и должен был понести за это ответственность. Я готов был рассматривать любые другие посты в правительстве для этого квалифицированного, в общем-то, человека, но считал, что для проведения переговоров с Международным валютным фондом, с инвесторами, держателями наших ГКО, важно новые имена, новые лица иметь в правительстве с тем, чтобы
появилась возможность восстановить доверие к России, к российским властям, к российским рынкам. К сожалению, председатель правительства и президент не прислушались к моим аргументам. Кстати сказать, это было ваше условие? Вы выдвигали это как условие? Я неоднократно говорил и Евгению Максимовичу об этом. Последний раз сегодня утром. У нас достаточно обстоятельный разговор состоялся. Вчера вечером не было дня, чтобы мы не обсуждали эту тему. И я не уставал повторять, что новому правительству нужно отмежеваться от всех решений предыдущего. А вам кто-нибудь давал обещание, что Задорнова не будет в правительстве? Вы довольно давно говорили. Вы знаете, о том... пожалуй, с прошлого четверга этот вопрос перестал обсуждаться. И Евгений Максимович, да и Борис Николаевич в понедельник, когда я у него был, эту кандидатуру как бы сняли с рассмотрения. Поэтому вопрос стоял иначе. Кто может выполнять эту функцию и должен ли быть министр финансов политической фигуры, типа Александра Лившица, либо это должен быть высококлассный профессионал-технократ, типа бывших министров финансов Василия Борчука или Владимира Панскова. А вы предлагали Лившица или Панскова или Борчука? Вы знаете, я готов был рассматривать все другие варианты в зависимости от... решение базового вопроса, что руководство Министерства финансов будет обновлено, поскольку, еще раз повторю, для меня, как для человека, которому с самого начала премьер-министр отвел роль главного переговорщика с международным сообществом, с МВФ, с иностранными инвесторами и так далее, по восстановлению доверия России, для меня принципиально важно было иметь другого человека на этом посту. И я, честно говоря, считал, что этот вопрос даже выведен из обсуждения. И поэтому, когда вчера поздно вечером Евгений Максимович Примаков решил предложить кандидатуру Михаила Задорнова, для меня это было несколько неожиданно, честно скажу. И сегодня утром я имел с ним достаточно продолжительный разговор, попытался еще раз объяснить, что политически это неверно, что это политическая ошибка, и новое правительство себя связывает со всеми действиями предыдущим. Более того, я ему даже сказал, что будет одно правительство, правительство Кириенко-Примакова, а не правительство Примакова, коль скоро вот эта преемственность по ключевым вопросам... зафиксировано решением. Вы говорили Примакову сегодня утром, что уйдете в отставку. Да, вы предупредили я его очень об этом. Жестко сформулировал вопрос. Я сказал о том, что это его право как премьера выбирать министра финансов. Министр финансов в любом правительстве это позиция, которая должна быть подотчетна председателю правительства. Но одновременно я заявил, что если это назначение состоится, то я сохраняю за собой право подать в отставку. Примаков назвал ваш шаг капризным демаршем сегодня. Вы знаете, для меня это несколько неожиданная формулировка, опять-таки потому, что я много часов посвятил обсуждению этого вопроса с Евгением Максимовичем, и это не каприз, это не демарш, это не безответственное заявление. Я не могу быть главным переговорщиком от России по линии международных финансовых организаций, по линии «семерки», переговорщикам с кредиторами и инвесторами, имея за спиной в качестве ключевого министра человека, который обрушил финансовые рынки, который подорвал доверие этих инвесторов и доверие этих международных институтов. Недавно, в августе, в начале сентября, обсуждалось интервью Анатолия Чубайса, в котором он откровенничал по поводу того, как здорово мы кинули МВФ, заняли денег, а программу и не собирались выполнять. Вот для того, чтобы не было ощущения того, что новая власть ведет переговоры лишь для того, чтобы деньги взять и потом кинуть партнеров, я считал, что нужно обновить лицо финансовой части правительства. Спасибо, спасибо вам большое. Мы возвращаемся к нашей программе. Сегодня пресс-служба Кремля поправила председателя правительства. Накануне Евгений Примаков сказал, что решение правительства Кириенко от 17 августа, которое привели к нынешнему кризису, были приняты без совета с Ельциным и без согласования с ним. В Кремле считают, что президент знал об этом решении, но не думал, что его последствия будут такими, какими они оказались. Сказать об истинном положении дел могли бы сам президент и Сергей Кириенко. Но оба они предпочитают не говорить. У нас на сегодня есть только слово Евгения Примакова против слова
Дмитрия Якушкина. Заявление 17 августа текущего года, сделанное правительством и Центральным банком, недостаточно продуманным, не учитывающим те реальные последствия, которым оно привело. Кстати, это заявление было сделано без совета и без санкции президента. Президент в курсе всех решений. Он следит за развитием обстановки очень внимательно. Что касается данной конкретной ситуации, то я думаю, что никто не мог предвидеть, ну, всех последствий тех решений, которые были приняты. И я думаю, естественно, вы можете спросить об этом у Евгения Максимовича Примакова, но я думаю, что Евгений Максимович, скорее всего, имел в виду вот масштаб тех последствий, которые произошли после известных решений. Сегодня представители крупнейших российских банков отреагировали на давление со стороны западных кредиторов, настаивающих на немедленном возвращении долгов. Анексимбанк сегодня подтвердил нам факт ареста своих счетов в Великобритании по иску американского инвестиционного банка Lehman Brothers. Мы категорически не согласны с таким способом решения проблемы, поскольку он напрямую противоречит просьбам правительства и Центрального банка не предпринимать каких-либо юридических действий до урегулирования проблем, связанных с объявленным мораторием на валютные выплаты нерезидентам. Кроме того, такой способ наносит ущерб не только нам, но и нашим клиентам. Анексимбанк предъявляет Lehman Brothers встречный иск в московском суде. Банк имени ТЭП о возможности ареста счетов, которого вчера сообщало агентство Bloomberg, не видят причин для этого. У Минотепа нет заблокированных счетов, по крайней мере, ничто не мешает нам работать. Более того, у нас, можно прямо сказать, что нет обязательств, пока не выполненных перед Lehman Brothers, которые выступили инициаторами этих недружественных шагов против российских банков. Поэтому на сегодняшний момент однозначно банк Минотеп продолжает работать, и его счета за рубежом работают в нормальном режиме. Мосбанк также опровергает информацию о возникших проблемах. К Мосбанку нет претензий со стороны западных партнеров. Все наши обязательства мы выполняем четко и в рамках имеющихся соглашений и договоренностей. Поэтому могу сказать, что вкладчики наши могут спать спокойно. Все наши обязательства мы будем выполнять. Банкиры считают, что действия прежнего правительства и прежнего руководства Центробанка были не только поспешными, но и непродуманными. Это решение имело два существенных недостатка. Первое, на мой взгляд, нельзя было просто взять и отказаться от принятых на себя обязательств. Для этого нужно было организовывать переговоры с кредиторами и договариваться с ними до принятого решения, а никак не после. И второе, что может быть еще более важно, после принятого решения, которое привело в шок, наверное, всех, кто связан с финансами, а сегодня, наверное, и всю страну, конечно, нельзя было ни в коем случае после этого замолкать практически на месяц. Ведь только сейчас начались переговоры, в которых стали более активно участвовать и Центральный банк, и Министерство финансов. Thank you.
вечер. В эфире информационная программа. Дорогие друзья, второй тур обещает принести неисчислимое богатство нашим игрокам. Пускай они обогащаются, ведь это же прекрасно. Встречаем их, они появляются в студии. Добро пожаловать. Прошу вас, прошу вас занимать ваши игровые места. Незамедлительно начинаем. Примите мои поздравления. Давненько не встречала таких азартных, целеустремленных, веселых и музыкальных, конечно же, игроков. Я поздравляю вас! Вы великолепны! Объявляю начало второго тура! Ангелина, при всем великолепии вы еще и лидер по итогам первого тура. Значит, вам выбирать. Прошу вас. Позвольте, я выберу песню из репертуара Леонида Утесова. Я позволяю вам. Это с огромным удовольствием. Итак, из репертуара Леонида Утесова. Слушаем. Саша. Легко на сердце от песни веселой. Уверена, да. Прекрасно. Браво, Александр. Громче, уважаемые зрители. Прекрасно угадана мелодия. Прошу вас, дальше. А давайте еще из Утесова. Я так люблю. Давайте. Я сегодня как добрый Дедушка Мороз, который достает из своего мешочка подарки и дарит их игрокам. Итак, из репертуара Утесова. Слушаем. Да, Александр. Я извозчик извозь. Конечно, песенка старого извозчика. Только грязь. Sa tead ju, ma lootsin, et äkki ta eksis raseduse suhtes. Mida ta ütles? Ta kinnitas, et olen rase. Me ei tohi kauem viivitada. Peame otse kohe põgenema. Nüüd sa on nii ruttu. Kas sa kardad? Mitte, et kardan. Me põgeneme juba täna pärast lõuna. Olgu, kui Jumal seda tahab. Si tu supieras, que es como un grito que se... Kuidas äri edeneb, nii tahame. Põgeneme parem öösele, kui kõik magavad. Ei. Las mu Noela mõtleb, et me läheme sinu poole. Võtame takso, sõidame äärelinna. Juhile ütleme, et plaanine sõita Tepikisse. Aga juht võib su isale teatada. Me ei lähegi Tepikisse, vaid me sõidame bussiga Guadalajarasse. Sealt ei oska isa meid otsida. Ma ei suuda oma isast niimoodi küll lahkuda. Me ju asja leppisime alles ära. Ma tahan temaga vähemalt hüvasti jätta. Siis ta ei lase sul minuga kaasa tulla. Sul on õigus, ma olen liialt isekas. Miks sa peaksid ennast ohverdama? Mine räägi oma isaga, aga ära ei jää kauaks. Sa oled nii lahke, Preili. Pakime kõigepealt asjad. Siis lähen jätan isaga Jumalaga. Por amor siempre de mi vida, todas las lágrimas se habitan. Cada noche sin tus besos, en el rincón de mis lamentos. Ven, entrégame tu amor, que está mi vida en cada beso para amarte. Järgneva poole tunni jooksul, head vaatajad, saate kaasa elada Austraalia peresarja Kodus ja võõrsil tegelaste muredele ja rõõmudele.
Канцлер Коль проиграл выборы в Германии социал-демократу Герхарду Шрёдеру. Друг Кремля уходит в оппозицию. Скандал на выборах мэра во Владивостоке. Половина избирателей голосует против всех кандидатов. Новороссийск. Нелегальный бизнес в порту города оценивается в десятки миллионов долларов. Здравствуйте. Канцлер Германии Гельмут Коль прощается с властью. Его партия проиграла выборы в парламент. Поскольку в Германии правительство формирует парламентское большинство, то проигравшая партия Гельмута Коля уходит в оппозицию. Главный христианско-демократический лозунг «Гарантия стабильности – это мы» проиграл другому рекламному лозунгу от оппозиции. Риск обновления – это Герхард Шрёдер. И это ввергло в шок почти 15 миллионов избирателей, отдавших свои голоса партии Гельмута Коля. Канцлер-объединитель Германии, архитектор новой Европы, был настолько уверен в запасе доверия бюргеров, что за полчаса до подведения итогов выборов благодушно принимал поздравления сподвижников по партии. Еще через час он заявил: «Я поражен, но мы проиграли. Мы, которые столько сделали для Германии. Что ж, посмотрим, что получится у Шрёдера». Сделано за 16 лет действительно немало. Стала стабильной демократия, продолжается уверенный экономический рост, обеспечено лидерство в Европе и высокий авторитет в мире. Особая гордость – мирное воссоединение страны. Но именно эта победа принесла Германии те проблемы, неразрешимость которых сегодня, через 9 лет, и привела к поражению Гельмута Коля. 5-миллионная безработица, огромный разрыв в уровне жизни на Востоке и Западе, завышенную стоимость рабочей силы, сокращение социальных программ. Канцлер обещал все решить, но постепенно, не обратив внимания на то, что бюргеры ждать устали и поставили на динамичного молодого Шрёдера. Победа присоединения ГДР обернулась провалом на выборах. Такого числа проблем Коля решить просто не смог, а Шрёдер умело сыграл на его ошибку. Зная, как надоели немцам обещания, он говорит то, что они хотят услышать, о чем спорят на улицах и в пивных, великом будущем страны, общественном благе, отказе от ряда налогов, помощи пенсионерам. Возможно, партия Шрёдера знает рецепт оздоровления и модернизации страны, но об этом ни слова. Вместо этого фраза: «Я хочу быть менеджером фирмы «Германия».» Главный вопрос сегодня – кто войдет в коалицию с социал-демократами, коммунисты или зеленые? От этого будет зависеть на ближайшие 4 года и экономика, и внешняя политика ФРГ. Вряд ли сегодня в принципе возможны кардинальные изменения отношений Германии с миром. Это же касается и России. Мы отдаем себе отчет в важности стабильности вашей страны. Что касается инвестиций, то это вопрос глубокой проработки с двух сторон. Совместные конкретные проекты показали свою эффективность в Восточной Европе. Быть может, стоит перенять этот опыт. Конечно, это должно быть увязано с решениями МВФ. Социал-демократы надеются на плодотворное сотрудничество. Сегодня победители ликовали под партийный гимн «Теперь нас никто не остановит». А Гельмут Коль провел прощальную пресс-конференцию, сообщив об уходе с поста председателя Христианско-демократического союза. Павел Огородников, Владимир Гусев, Юрий Апельянс, ОРТ, Бонн. Начиная с Горбачевской перестройки, Германия была главным торговым партнером и главным кредитором России в развитом мире. Многие объясняют это тем, что немцы платили за вывод войск со своей территории и, главное, за согласие Советского Союза на объединение Германии и вхождение Единой Германии в НАТО. Независимо от того, насколько верны такие предположения, новый канцлер Шрёдер, даже если будет назван другом Герхардом, не заменит друга Гельмута. Друг Герхард ничем не обязан Кремлю. Ровно наоборот, Россия должна Германии десятки миллиардов марок. Начало новой эры для Европы. Так премьер-министр Великобритании Тони Блэр назвал назначение на пост канцлера Германии Герхарда Шрёдера. Начало новой эры в отношениях Германии и России зависит теперь от позиции нового германского правительства. Преемственность будет, конечно. Большие страны, важные страны не меняют так легко своей политики в отношении друг друга. Но при этом будут изменения. Германия для нас в Европе самая важная страна. Это самый главный наш кредитор, самый главный наш торговый партнер, самый главный наш инвестор. Президент России Борис Ельцин уже встречался с Герхардом Шрёдером во время своего последнего визита в Германию в июне этого года. О предстоящих выборах речи не шло.
Не принять его я не могу. Он политический деятель. Я президент, гость немецкий. Он попросил встречи. Я отказать не могу. Немецкая пресса уже написала, что новый канцлер мыться в бане с Борисом Ельциным не будет. Но в российском МИДе полагают, что в основе российско-германских отношений будут лежать хорошие личностные связи. Мы исходим из того, что большой опыт нового германского руководителя, его взгляд на Россию и понимание роли России в мире будут подталкивать его на адекватные личностные отношения с Борисом Николаевичем Ельциным. А я уверен, что в отношении Германии курс российского руководства, курс российской дипломатии останется прежним. По мнению многих, новое правительство социал-демократов будет придерживаться восточной политики Вилли Бранта. Именно теория Бранта стала залогом мирного объединения Западной и Восточной Германии и улучшения отношений между нашими странами. Большая традиция Вилли Бранта, она является базисом, мировоззрения Герхарда Шрёдера в том, что касается отношений с Востоком, с Россией. И я считаю, что нам повезло с Герхардом Шрёдером. Евгений Агошков, Максим Сёмин, Александр Исаев, Юрий Гвоздь, ОРТ. Скандал во Владивостоке. В ночь перед выборами краевая избирательная комиссия решила вычеркнуть нынешнего мэра Черепкова из бюллетеней. В результате половина голосовавших проголосовала против всех кандидатов. Выборы придется признать недействительными. Около 3 миллионов рублей выброшены на ветер. Именно во столько обошлась городской казне кампания по выборам мэра. Несмотря на высокую активность, почти 50% избирателей проголосовали против всех кандидатов. Количество голосов, отданных за лидирующего претендента, в 4 раза меньше. Результаты не позволяют нам заключить, что эти выборы являются состоятельными. И ни один из кандидатов не брал необходимого количества голосов. Вчера фамилию нынешнего мэра Виктора Черепкова вычеркивали из бюллетеней уже в ходе голосования. Это вызвало волну возмущения среди избирателей, многие из которых принципиально проголосовали против всех кандидатов. В работу участковых избиркомов была внесена сумятица, поскольку распоряжения о кандидатуре Черепкова сильно запоздали. Прежде всего, это подготовлено заранее, задолго политическая провокация против жителей Владивостока, не только Черепкова. Если бы им дали автомат, я бы пошел. Я бы пошел против тех, кто сделал это. Теперь избирательная комиссия обязана назначить новые выборы мэра Владивостока и провести их в течение ближайших 3-4 месяцев. На это время Виктор Черепков сохранит свою должность градоначальника. Официальные итоги выборов станут достоянием гласности не позже четверга. Максим Борисов, Ян Савицкий, ОРТ Владивосток. Любовь, любовь, это не настолько сильно.
Добрый вечер. В эфире информационная программа «Время» с итогом основных событий дня. Вначале коротко о главном. На административной границе Чечни и Ингушетии найдено тело заместителя представителя российского правительства в Чечне Акмаля Саидова. Евгений Примаков сегодня заверил руководителей крупнейших зарубежных компаний в том, что никаких запретов нахождения в России иностранной валюты не будет. В Латвии проходят парламентские выборы и референдум об упрощении предоставления латвийского гражданства. В Москве левая оппозиция отметила пятую годовщину октябрьских событий 93 года. Теперь подробнее. Этим утром недалеко от блокпоста на границе Чечни и Ингушетии был найден труп заместителя представителя российского правительства в Чечне Акмаля Саидова. Как утверждают очевидцы, труп Саидова со следами пыток был выброшен из проезжей. В Первом канале Елена Сафонова. Принцесса на бабах. Права на размещение рекламы в эфире общественного российского телевидения на территории Эстонской Республики принадлежат каналу ТВ-1. По вопросам заказа рекламы обращайтесь по телефону 627-77-80.
ОРТ 6 октября во вторник. 6 часов. Доброе утро. Субботу, 10 октября. Понедельник, 12 октября. Thank you.
I'm Foxy, and we are live at Pepsi Chuck. Hi, this is Madonna, and I need a checkup. Doctor, doctor, can you help me? Number one of 99. Can they make it 2 weeks? Next Sunday, 4 o'clock. Get into it. Zusammen.
Ja, meine Mutter hat... Milí priatelia, opäť je tu streda. Minulý týždeň sme začínali z maskerne, tento týždeň začíname od nás režie, alebo ak chcete z také strižne, tuto sa to všetko pre vás pripravuje, ale poďme mi do štúdia, pretože každý týždeň vysielame zo štúdia, aj tento budeme. Mám na vás dve veci. Asi pred dvoma alebo troma dňami mi jeden kamarát povedal, že v televízii vyzerám veľmi nízky a veľmi starý. Priatelia, nie je to pravda, pretože mám 198 cm a 20 rokov, takže nie som ani nízky, ani starý, ale dnes sa nebudeme baviť o mne, dnes sa budeme baviť s našim hosťom, ktorým je pán Vladimír Durdík. Takže ja vás tu vítam u nás v štúdiu relácie Tínež. Dobrý deň. Ja sa postavím, aby som zistil, že aký ste vysoký. Koľko meriate? Ja 170. Yeah.
Aapka Apna Prime TV.
только одна. Prime TV. Der hat eine Sauerei hier gemacht. Wer soll das denn alles auf? Bleib fort! Bleib da! Bleib da! Oh. Wir schauen mal kurz auf die Zeitlupe. Du sollst das Ganze ja auch noch genießen können. Schau mal, so sah dein Gang durch unseren Rache-ist-süß-Supermarkt aus. So, die Zeit läuft. Da ist er kurz vorm Knopf und erreicht ihn und die Uhr bleibt stehen bei 13,96. Zum deutschen Programm von Ühler Radio.
Церкви и британских. Павел Пчелкин, ОРТ. В реальных боевых действиях крылатые ракеты класса «Томагавк» впервые использовались во время войны в Персидском заливе. Они способны с высокой степенью точности поражать цели на расстоянии до 2500 километров. Angels Crying fra E-Type, og han er nummer 10, svenske E-Type med
This is the secondary audio circuit from Reuters, Paris. This is the secondary audio circuit from Reuters, Paris. About 15 seconds. Ladies and gentlemen, here he comes. Of the United States. Good afternoon. United States forces acting with our NATO allies have commenced. This is the primary audio circuit from Reuters Television, London. This is the primary audio circuit from Reuters Television, London. This is the primary audio circuit from Reuters Television, London. This is the primary audio circuit from Reuters Television, London.
sannsynlighet faktisk enn noen annen gruppe for å havne i en av disse gruppene eller begge gruppene. I undersøkelsen avlives nemlig myten om at de med svært lav inntekt den gruppen som også sliter med å betjene gjelden sin. Aleneforeldre altså unntaket. Det mye som tyder på at gruppen med lav inntekt har noe mer forsiktige holdninger til økonomi. Det helt andre kjennetegn ved de som sliter økonomisk på grunn av gjeldsproblemer, forteller Tufte. Undersøkelsen viser at gruppen med gjeldsproblemer i noe større grad bruker finansieringsformer som vi kan kalle litt mer risikable, at de utsetter seg for risiko, sånn som kjøp på avbetaling og lignende. Forsker ved SIFO, Per Arne Tufte, til reporter Kjersti Moxnes. Regjeringen gir ikke opp forsøket på å diskriminere menn i enkelte distriktskommuner. Ordningen innebærer at kvinner som flytter til 6 utvalgte kommuner, kan få slettet deler av studielånet sitt. Likestillingsombudet har sagt nei til prøveordningen, blant annet fordi hun mener den diskriminerer menn. Men nå har kommunal- og regionaldepartementet bedt likestillingsombudet om å vurdere standpunkt. Jeg skjønner hvorfor det skjer, men det en veldig dårlig idé, og det en idé som ikke har noe med det grunnleggende idealet om at by skal være et demokratisk sted, et sted hvor på en eller annen måte hele samfunnet kan leve ut og speiles. Men du, de som eventuelt sitter og tegner ut Oslo, har de misforstått byen, eller har de bare tenkt helt andre tanker Nei, om byen enn deg? Nei, det ikke noen som sitter og tegner ut hele Oslo, det sitter bare folk og tegner ut små hus eller et små tomter og lager ting på de tomtene. Det finnes ikke noe skikkelig byplanlegger i Oslo. Er det det som problemet da, eller? Ja, det ett av problemene. I gamle dager så hadde man en mann som het Harald Hall, så han den som har gjort at Oslo tross alt en ganske feit by. Siden så har på en eller annen måte den politiske degenereringen satt inn for fullt. Men du ønsker deg en despot et eller annet sted, du altså? En byplanlegger-despot nesten? Ja, en byplanlegger med mye politisk makt, ikke sant? Og i Norge så vi har en byplansjef i Oslo, og det ikke noe gærent noe med henne, men poenget at hun ikke gitt noe makt, ikke sant? Titlen den samme som Harald Hals hadde, men poenget at hun har jo 5% av den innflytelsen han hadde. Mm. Så det jo helt klart at det som har skjedd rett og slett veldig enkelt. Det sånn at kommunen og staten og NSB, som store tomteeiere i liksom dette zoneområdet, de ønsker å selge tomten til høyest mulig pris. Og det høres i for seg ordentlig ut, det høres ut som et fornuftig prinsipp, men for å lage by, så det et råttent og dumt prinsipp. Mm. Fordi at hvis noen skal kunne forrente de pengene, skal tjene igjen de penger de har puttet ned på kjøpt tomter.
for you if you should need me. You don't have to change a thing. I love you just the way you are. So come with me and share the view. I'll help you see forever too. Hold me now, touch me now. For you, you wanna know my how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You wanna know my how much I love you. You wanna change my whole I do, but nothing's gonna change my love for you. Nothing's gonna change my love for you. Tænk, hvis der er nogen, der tænker på dig lige nu. Måske får... Dnes tie divoké karty hádate tak ľavou zadnou, ako sa hovorí. Ja ti gratulujem. Samozrejme, aj ty získavaš jednu kazetu tiež vianočné. Deti, no a v tejto chvíli už si môžeme dať prvý klip. Dutch treat, you were sweet, dark ashamed, darling, dark ashamed. Das war die Goodbye Derek Show, präsentiert von Haribo. Goodbye Derek, das offizielle Buch zur Kultserie. Harry, hol schon mal den Wagen. Der offizielle Sound of Derek mit jeder Menge Superstars und die ultimative Videoedition ab sofort im Handel. ये है आपका अपना प्राइम टीवी. Thank you.
apna Prime TV. بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے आपका अपना प्राइम टीवी Уважаемые игроки, добро пожаловать во второй тур. Вот философ. Thank you.
Все МВФ обсуждают меры правительства по выводу страны из кризиса. От одобрения... Thank you.
смотрите на ОРТ в субботу, 31 октября.
Head vaatajad, me alustame õhtuse programmiga ja kõigepealt näitame teile kordust sarjast Derek.
fertig zum Ablegen. Könnten Sie mich nach San Diego mitnehmen? Ich wollte immer schon eine kleine Kreuzfahrt machen. Natürlich nur, wenn ich nicht störe. Ja. Fein. Sehen Sie das üben, es ist kalt auf Sie. Danke, sehr nett. Gott sei Dank, da bin ich aber froh. Danke. Könntest du mir auch einen Gefallen tun? Bitte mich um alles, was du willst, Emanuela. Nur nicht um eine Gehaltserhöhung. Nein, ich möchte nur, dass du Jimmy Bond ausrichtest, dass er sich für mich morgen frei halten soll. Hat der Kerl ein Glück. Und sag ihm, dass ich ihn sehr liebe. Und meinen Bericht, den möchte ich morgen auf der Titelseite lesen. Und wenn du nur eine einzige Zeile änderst, werde ich zur Konkurrenz gehen. Nicht ein Komma wird geändert. Und dann lass mir bitte ein Flugticket ab San Diego reservieren. Ich bin völlig abgebrannt. Ich habe keinen einzigen Cent. Gut, am Flugschalter werden für dich $500 als Vorschuss liegen. Your body. Sag mal, welchen haben wir heute eigentlich? L0899999 für deine Version. Sure.
Svala, Omo sana jiskri. När stranden fylls av snäckskal med havsmusik uti, när det klara och det enkla får råda som det vill. När jag är jag och nej är nej och tvivlet tiger still, då vänder jag en krans av löv och lägger den vid närmsta sten, där runor reslas för vår skull någon gång för länge sen. Bäst i öppna landskap när jag har thank you.
everywhere to go. There's choices everywhere. Willkommen zu Kompass Nord aus Helsinki. За этим последует, Бог знает. Посмотрим. Однако, здравствуйте. Мы видели, открыт. してたらあの子に殴られるさ。その気が勇気さ。好みもいつも違う。でこぼこまで愛でも互いの殻が割れて分かる。きれないよ君もおいでよ。そんな悲しみは背中の太陽がさらってゆくさ。そうさ Never give up。 You made it! You made it! はい、ありがとう。優しさも目にしみる。手土産なんかないよ。マッチョなハートがある。もう一度シャウトシャウト。Shout out、 どんな切なさは隠しきれないよ。つまんでいいよ。夕立も乾いた大地が風に変えるさ。そうさ Never give up。 You gotta keep on moving、hey. You gotta keep on moving, moving onきれいないよ。君もおいでよ。そんな悲しい
私には背中の太陽がさらがっていくさ。そんな切なさは隠しきれないよ、つまんでいいよ。そんな夕立も乾いた大地が風に変えるさ。Thank you for your muffler. Yeah, very warm. No sweat. No sweat. You made it. Mm. いい顔になったな。はい。ずっと見てたから。ずっと見てたから。ありがとうございます。ニューヨークだもん。おお、本当にセーフ。同じだ。同じだ。大丈夫だった？はい。ちょっと寒さしのげた？いや、めちゃくちゃ暖かかったです。ありがとうございます。ありがとう。ノースウェイ。サンキュー。ありがとう。ああ。直接聞いてまた涙が溢れてますね。どんな感じでした？2番聞いたの初めてなんですよ、僕ら。あ、2番が初めてだった。はい。それに途中でビデオ、VTR もなくしちゃったんで、チェリア盗まれちゃったんですから。カバンごと盗まれちゃったから。はい。フルコーラス聴くの初めてだったんだ。はい。僕もね、生で歌うの初めてなんですよ、今日。あ、そうですか。生で歌ったのが一番この北で、そんでちゃんと本人たちに会うのも初めてだから、はい、この後、この後歌わないでしょうね。わかんないですよ。柳葉さん、先ほどから全然言葉がないんです。いやいや、悪いな、こんなことさせてな。いや、もう全然社長には遠く遠く言ってやったから。いや、もう柳葉さん、こうだと思ったさん、どうもありがとうございます。本当にありがとうございます。マイオフィス先輩。はい。いや、すごい。さっさに言うノート、I writing Chinese character. Uh-huh. Yeah. Hachon? Yeah. Hachon. Yanagiba-san. Hajimemashite. Hanagima-san. You are nice guy. Hachon-san, what is your message?そうなんです。この灯台のすぐ後ろはね、もう北極海なんですけれどもね、そこにね、海ギリギリのところにスワンが置いてあるんですよ。これからですから、そちらにちょっと2人を誘導していきますんで。この番組は山崎パン、カシオ計算機、東洋水産、ライオン、三菱自動車の提供でお送りしました。この後 PA 何だって演じてみせる。静止画を撮るか、ビデオを撮るか、乾電池でも撮れる世界最小スナップ感覚ビデオなカメラ、ルビー。 It's a Sony。 ケンタッキーカーネルクリスピー辛口クリスピー新登場。サクッと骨なし、ピリッと辛口、うまさ本格2つのクリスピー、ケンタッキー。俺たちゲームソフトや携帯電話を配るつもりだな。こっちはな、これで勝負よ。今富士カラーで年賀状を作ると七福神ムクムクジャケットがペアで当たる。どんな感じ？欲しい。富士カラーで作るよ。ビオドラマ。
肌の細胞がね、リムセルしっとりビオドラが教えてあげたい。ビオドラがミキプルーンのミキから。日本語全然でも違うし、あの全部わかんない。それで、説明したいよね。ちょっと待って、じゃあ俺がこれ謝るから、ちょっと待ってくれ。だからここは何度マイクを。あ、もういらない。オズがいるかな。オズが一つで電話。で、ここは三角二つにするとセミネーションになる。閉めなんだ、それは。特にやってない。はじめまして、ナイスキューメイチュー。はじめまして、あーまたまた。はい、ちょっとこのアナウンサーに聞いててください。はい、はい、フォロー。はい、すみません。はい、ありがとう。大丈夫？